Я так часто оправдывал людей, которые делали мне больно. Что забыл совсем о себе, что я живой и живу сегодня. Я так много прощал и терпел, забывая о самом главном, что любовь между людьми должна быть как минимум равной. Я пускал сердце чужих и надеялся, что станем родными. Доверял души своей стих, а в итоге меня хоронили. Да, конечно, я не святой, и перед Богом прошу искупления. На доброту отвечаю добром, а остальное не имеет значения.